По прошествии малого времени что-то так поменялось во мне. Я не слышу тебя. Уж несколько месяцев вспоминаю так часто извне, достаю, словно память частицами, и с тобой чаще я говорю, и в глухой пустоте, да слезливой молитвою я тебя еще крепче люблю. И хочу одного, лишь взять тебя за руку, зарыдать, как дитя. В ответ: мой сынок, не грусти и не плачь, еще все наладится. Я прощаю за все. Храни тебя, Бог. Ты во сне расскажи, как живется на облачке с ветерком поутру. Принеси пару фраз, лишь портрет на стене, ушедшим да образом согревает меня. Каждый час и в родной, но пустой квартире, где оставил на память я шарф и пальто, я как холм на твоей могиле проседаю, как песок в решето, на землицу сырую слезинками, как мышонок скатился во враг. Вспоминаю я детство картинками, замедляю размеренный шаг и смотрю в бесконечное небо. Шлю тебе, маме милой, привет. Мама милая, где ты? А тебя просто-напросто нет. Побреду да пустою дорогою, улыбнусь, вспомнив детство момент. Станет легче в своей невесомости дотянусь до твоих небес. Обниму тебя, как же мне хочется быть с тобой, да хоть 5 минут рассказать про свое одиночество. Как живу, как дела вокруг. Вы любите своих родителей, чтоб в душе ихней не было дыр, и частицу себя подарите им. Они нас принесли в этот мир.